Салам алейкум, хурматле милләттәштәр. Здравствуйте, уважаемые друзья, сторонники независимого Башкортостана, хаумагыз, башкорттар. Это видео я вынужден записать в ответ на одно из видео Ильдара Юмагулова, где он очень много опять наговорил про меня, очень много наговорил вообще непонятной какой-то ереси, очень много наговорил какой-то лжи. Нужно развенчивать все то, что говорит Ильдар Юмагулов, потому что у него очень много сторонников, которые ему верят, очень много людей, которые, ну, я вот считаю Ильдара Юмагулова достаточно глупым человеком, человеком, который необразованный. Возможно, неправильно называть его глупым, да, то есть необразованный человек, и вот эту свою необразованность он несет в массы, и его слушают такие же необразованные люди, которые верят, соответственно, тому, что он говорит. Поэтому нужно развенчивать вот эту вот ложь, вот эти мифы, которые он, скажем, несет, да, людям, и говорить о том, как было на самом деле, что есть правда и что есть ложь. Но прежде чем начать говорить именно вот о высказываниях Ильдара Юмагулова, я прошу вас всех подписаться на мой канал, кто еще не подписался, ставить лайки, распространять данное видео. Те, кто желает помочь мне в моем деле, в борьбе за независимость Башкортостана, можете помочь это финансово. Как это сделать, написано в описании. Ссылка в описании есть. Итак, начнем с того, что Ильдар Юмагулов выпустил видео буквально недавно там, где он много наговорил о Салават Юлаеве, говорил о башкирском языке, опять вновь поднял термины нацизм и национализм, о БНД, там, о народах России и так далее, и так далее. Итак, обо всем по порядку. Начнем с того, что Ильдар Юмагулов начал тут говорить о Куштау, что вот там на Куштау я, короче, где-то гасился там, оказывается, а вот он там непосредственно, видать, защищал гору. Я не знаю, что делал Юмагулов конкретно на Куштау. Я видел его на нескольких флешмобах, и все, в основном больше нигде не видел. В ночь с 9 на 10 августа, когда 300 с лишним спортсменов, да, в масках, ночью на машинах, в дождь, в проливной дождь, всю ночь лил дождь, напали на лагерь защитников Куштау. Я вот был один из тех 40 человек, из тех 40 парней, которые быстрее всех прибежали, приехали и защищали всю ночь, пока не подошли основные силы подкрепления. Вот там Ильдара Юмагулова я не видел. Я видел там Юлая Аралбаева, я видел там, конечно же, Фаиля Алсынова. Многих кого ребят, и видел ребят из Шмурата Хайбулина, когда я лично ему позвонил ночью и попросил его, если, говорю, у тебя есть там друзья, товарищи, говорю, твои ребята, говорю, пришли их, пожалуйста, на помощь. Они пришли, действительно. Вот их я видел. 15 августа меня самого не было. Я об этом я всегда говорил. А 15 августа, когда захватили лагерь, меня не было там. Потому что и Фаиз Шейхисламов, видео которого я тоже сделаю разбор, потому что он тоже там много чего, какой лжи наговорил. Это уж нужно развенчивать. Тоже говорил где-то про меня там очень много чего, что я где-то там стоял 16 числа. 16 числа я, как и все, был, конечно же, в рядах тех, кто отбивал эту гору, в рядах тех, кто штурмовал вот эту вот баррикаду, которую соорудили ОМОНовцы. Возможно, не в первых рядах, потому что, ну, там такая масса была. В первых рядах был у нас наш прославленный боец Венер Галиев и спортсмены, то есть его ребята. Они были в первых рядах. Я, может, где-то там третий, четвертый, может, там седьмой ряд, не знаю. Но рядом, но все равно я все это был, и до меня доходил тот самый газ, и те светошумовые гранаты. И после нескольких попыток, когда мы попытались пробиться, и ничего не получилось, я увидел, что народ просто встал. Народ встал, и начались уже какие-то переговоры. Вот после всей вот этой вот
нескольких атак, когда мы пытались сломить, прорваться вот в этот вот про эту дорогу, где шлагбаум стоял. Не получилось, да? И тут я понял, что как бы если сейчас вот что-то не сделать, да, то все может здесь и закончиться. Потому что вот народ реально как бы встал, понял, что мы не смогли прорваться, и вот он встал, и начались между собой какие-то обсуждения, разговоры, начались переговоры с этими ОМОНовцами, там, вы чё, там, против народа и так далее, кому вы служите. Вот, а я пошел в лес, начал смотреть, где есть входы, да, вот в эту вот горе, потому что за ночь уже сотрудники БСК сумели соорудить целый забор из сетки рабицы. Со мной, помню, есть такой один блогер, сейчас он на войну ушел, Батыр такой, да, небольшого роста такой, спортивный, накачанный парнишка. Вот он вместе со мной был, мы вместе, у него такие же с собой были эти ножницы. Несколько раз мы пытались там сломать этот забор. Ну, в общем, с нами было несколько человек. И когда вот я понял, что народ не может пробиться, встал, я уже обратился к народу там и сказал о том, что Башкортар, защитники Куштау, если, говорю, мы сейчас так и будем здесь стоять, если мы сегодня не захватим эту гору, то, возможно, мы больше никогда ее не захватим. Поэтому давайте обходить. Пусть здесь останется какая-то часть, чтобы сдерживать этот ОМОН. А остальная, чтобы ОМОН не разошелся, да, то есть, а остальная часть должна обойти. В любом случае, где-то эта сетка должна закончиться. Либо сломать сетку, либо обойти и зайти уже на Куштау. Потому что если мы сегодня это не сделаем, больше мы это не сделаем никогда. Вот я тогда это громко прикричал, практически все слышали, выслушали то, что я сказал. В принципе, потом так и сделали. Часть осталась на дороге, оттягивая ОМОН на себя, а часть вот разделилась и пошла. И как раз как шейх Исламов и говорит, что вот часть пошла с той стороны, часть пошла с этой стороны. Вот. А в самом начале, когда мы собрались в 12 часов дня возле мечети, перед тем, как идти на эту Куштау, был такой небольшой совет. Был небольшой совет, и там как раз все ждали, когда приедет Венер Галеев. Венер Галеев, когда приехал, все вокруг него собрались. Что будем делать? Вот был такой вопрос, как будем действовать, что будем делать. Как бы официально мы же все сказали о том, что у нас сбор на субботник. Вот. Многие там пришли с лопатами, да, там с какими-то мешками. Но и начали обсуждать, что будем делать, как будем действовать. Я помню тогда Руслан Нурдинов, да, вот помнит, все такие, все, кто защитники Куштау, защищал Куштау, все помнят этого человека, этого достаточно, я его считаю очень порядочным человеком, очень хорошим человеком. Он вместе с Уралом Байбулатовым, помню, основывал вот эту республику, организацию, но потом вышел из нее. Вот, вот он, помню, тогда сказал такую вещь, что вот раз мы пришли на субботник, давайте сделаем так, никакого столкновения не будем делать, ничего такого не будем делать, вот соберем мусор, который есть, который оставили после себя вчера вот эти работники БСК, вот эти вот ОМОНовцы, ЧОПовцы и так далее, и так далее. Ну, в общем, вся та сторона, да, кто захватывал лагерь. Соберем этот мусор в мешки и отнесем к воротам БСК СОДа, сложим, и тем самым мы им покажем свое отношение, да, вот, что мы вот против того, что вы как бы вот здесь устроили, что мы вот не за насилие, мы реально вот мусор собираем, мы защитники, настоящие защитники Куштау. Вот мы как бы природные экологические защитники, вот мы собрали весь мусор после вас, принесли. То есть я как бы, конечно же, тогда был против этого, я раскритиковал, и когда я попросил слова, мне дали слово, там вот когда мы все собрались, я сказал, что, во-первых, раз мы собрались на субботник так называемый, то что мы убираем? Убираем ли мы те сетки, которые уже установили везде? Те заборы убираем? Все между собой переглянулись, сказали, конечно, убираем. Все, вот на этом мы постановили, что убираем все, что установили БСК за ночь, и возвращаем гору себе.
Вот на этом порешали, и все вместе дружно пошли. Вот так начинался вот этот вот поход, знаменитый поход 10-тысячного защитников Куштау против БСК Соды. Ильдару Юмагулова я там вообще не видел. И говорить о том, что где-то я что-то там гасился, щемился, как он там говорит, но было огромное количество ребят, свидетелей, которые видели, чем я делал, что я делал, чем занимался на самом деле. Это по Куштау. По поводу того, что он там говорит, вот татары клеили наклейки Башкорт на машины. Да, видел. А почему видел? И откуда я знаю, да, что здесь наклейки клеили Башкорт? Потому что я один из первых тех, кто наклеил данную наклейку Башкорт к себе на машину. В Уфе, после того, как организация Башкорт образовалась, когда мы ее создали, одна из первых таких акций была, это автопробег у нас был. Автопробег по местам Заки-Валиди. В честь годовщины республики мы ездили, и на Таратау были, и были на могиле Шейхзады Бабича. И вот у нас у всех, у каждого машина была с наклейкой сзади Башкорт. Мы заказали наклейки, наклеили. Многие помнят тогда, что мы одни из первых, кто в Уфе вот начали ездить с такими наклейками. Эти наклейки долго, вот на моей машине несколько лет она была. И после нас, как бы, она уже как бы это вошло в такую вот моду. И люди начали клеить очень много где. А вот до нас никто не ездил с такими наклейками. Ну, имею в виду в Уфе, конкретно в Уфе, в Стерлитамаке. И вот мы на Куштау очень много приезжали с такими наклейками. Поэтому я знаю, откуда пришла эта наклейка Башкорт. Теперь дальше по поводу Сагита Исмагилова и организации Башкорт. Вот Ильдар Юмагулов здесь, конечно, врет, что вот Сагит Исмагилов подставил организацию Башкорт, что мы там молодые слушались его. Нет, Сагит Исмагилов нас не подставлял. Это был уважаемый аксакал в организации Башкорт. И вообще совет аксакалов при организации Башкорт появился не сразу. Он появился через несколько лет только после образования организации Башкорт, куда вошли уважаемые в башкирском народе аксакалы, такие как Сагит Исмагилов, как Гарифулла Епаров, как Валиахмед Бадреддинов и другие. И когда нам говорят о том, что вот тут где-то я читал там или слышал о том, что вот Валиахмед Гарифулла Епаров говорил нам не называть организацию Башкорт, он всегда был против. Но, во-первых, Гарифулла Епаров, так же как и Сагит Исмагилов, пришли в совет аксакалов намного позже, после того, как образовалась организация Башкорт. Он никак не мог быть против названия Башкорта. Потому что, когда образовывалась организация Башкорт, и когда название мы принимали, это название Башкорт, да, назвать организацию так, никакого Гарифулла Епарова тогда не было рядом вообще. Несколько лет не было. Потом только он появился. Поэтому вот когда вот сейчас очень много мифов об организации Башкорт, там Файзулла Шейх Исламов, там очень много, Фаиз Шейх Исламов, очень много чего там наговорил, да, и я говорю, сделаю отдельное видео, где буду опровергать ложь этого провокатора. Сегодня говорим об Ильдаре Юмагулове. Поэтому Ильдар Юмагулов, Сагит Исмагилов, конечно же, он на нас не имел того влияния, о котором говоришь ты. Да, мы к нему прислушивались, да, мы с ними советовались. Они, вообще, совет аксакалов, они не имели решающего голоса в организации Башкорт. Это был орган, у которого мы брали советы, которые нам давали какие-то рекомендации по тем или иным вопросам. Ну, допустим, когда мы выносили вотум недоверия Радию Хабирову, конечно же, мы спрашивали мнение у наших аксакалов, и они, конечно же, поддержали нас. Поэтому, еще раз говорю, не было такого, чтобы вот мы слепо шли за кем-то. Там кто-то нам говорит, что у нас был там Фандиль Ахмедшин якобы был там каким-то нашим куратором и чего-то. Фандиль Ахмедшин точно так же появился позже, еще до того, как организация, то есть после того, как организация Башкорт образовалась.
Он когда вышел из тюрьмы, организация Башкорта уже несколько лет существовала. Вот. По поводу нацизма, национализма. И вот, как всегда, Ильдар Юмагулов путает понятия, называя, что национализм это зло. Сперва говорил про нацизм, сейчас уже начал переходить, что национализм это зло. А скоро у него вообще все национальное будет зло. Если говорить, что национализм это зло, это значит, еще раз говорю, обесценивать все то, что сделали наше башкирское национальное движение в 90-х годах, когда они завоевали суверенитет для Республики Башкортостан, когда они сделали башкирский язык государственным языком, когда они открывали огромное количество школ, детских садов башкирских и многое-многое другое. То есть, когда они добились вообще суверенитета и конституции нашей республики, это все делало башкирское национальное движение. Это были башкирские националисты. Заки Валиди в своих лично воспоминаниях очень часто себя называл башкирским националистом. И он часто об этом говорил. Это башкирское национальное движение. И там входят башкирские националисты. Националист это не что-то плохое, потому что Ильдар Юмагулов, вот он, насмотревшись телевизора, наслушавшись Путина, да, своего кумира, или Бастрыкина, он вот в его понятии национализм это что такое плохое, которое ставит одну нацию выше других. Нет, никогда националист, настоящий националист не ставит свою нацию выше других. Это шовинизм, это нацизм, но не национализм. Национализм это когда ты любишь свой народ, свою культуру, свой язык, свои традиции, но уважаешь также и другие народы. И вот это и есть национализм. Поэтому еще раз обращаюсь к Ильдару Юмагулову, почитай внимательно. Когда ты говоришь о том, что ты там прочитал много инженерных книг, был там каким-то генеральным директором чего-то, вполне возможно. Но инженерные книги не дают кругозор. Технари и гуманитарии это разные абсолютно науки. И человек, который не знает историю, человек, который мало читал художественной литературы, публицистики, не писал сам чего-то, не знает политику, не разбирается в политике, не разбирается в общественной деятельности. Этот человек, читав только одну техническую литературу, не может объективно говорить о том, что происходит сегодня в стране или что было ранее. Он, конечно, сам признает, что я, говорит, может быть, мало читал, да, но я не глупый, но, может быть, и не глупый, но недалекий. Недалекий человек и человек, который пытается рассуждать о чем-то. Например, башкорт тіл. Evet, әйдә ошо башкорт тел турында һөйләшәйек. Ильдар Юмагулов молодец, он записал целое видео на башкирском языке. Но, как всегда, вот он там опять наговорил того, чего нету. Или что не так на самом деле. Он там говорил о том, что вот 90% башкирского языка, его, кстати, Ишмурат Хайбулин раскритиковал хорошо. Он говорит о том, что вот 90% башкирского языка нужно изучать дома, и только 10% это школа. И вот если мы будем все дома изучать башкирский язык, тогда мы сохраним его. Как лингвисты говорят, да, филологи говорят, что тот язык, который мы говорим дома, это называется бытовой язык, да, в простонародье, он составляет лишь всего 30-35% общего литературного языка. Вот, допустим, если ты дома башкорт тілінде сөйлесең, evet, әйдәгез сәйсәк, әйдәгез йокларга ятайык, мин иртәгә эшкә торам, һин будильник куйдыңмы, юкмы, сәгать нисә ул? Ана көтү кайтты. Барсык гыерды карап ал. Evet, ну, вот это бытовой язык. Вот это бытовой язык. Әнур, һин кайда киттең? Мин базарга киттем. Мына ошо бытовой язык.
это не литературный язык. Такому языку можно, да, обязательно нужно учить своих детей дома. Вот я, допустим, рос в городе, потом рос в русском селе, закончил русскую школу. Со мной родители между собой отлично разговаривают на башкирском языке. Со мной старались разговаривать на русском. И вокруг меня была русская среда. Виноваты ли в этом родители? Да, наверное, виноваты. Вот. Я не слышал башкирскую речь особо на улице. Ее не было там. Даже башкиры на улицах разговаривали все на русском языке. Поэтому я когда вырос, я понимал все на башкирском языке, потому что дома разговаривали на башкирском языке. Но я не мог говорить. И только когда, придя в Кукбуре, я начал разговаривать тырышып, тель хындрып, башкирца сөйлешерге башландым. Вот. То есть сам, это в 30 лет, я начал разговаривать. Әлеле мин башкирца насар сөйлешем. Әмма ләкин тырышам, башкорт китабы укыйм, башкирца укыйм. Но люди, которые не учились в башкирской школе, они не умеют писать грамотно на башкирском языке. Вот представим, что человек, который вот растет в русскоязычной среде вокруг, но дома у него все на башкирском языке. Вот он разговаривает на башкирском языке дома, на бытовые темы, выходит на улицу. Во-первых, человек, который не ходит в школу и не изучает профессионально башкирский язык, как это делается в школе, он не умеет, как я сказал, писать грамотно. Он не умеет читать грамотно. Он не изучает литературу башкирскую. Для кого писали наши классики башкирские, наши поэты, стихотворения, повести, рассказы. Там они не читают дома. Всему этому, чтобы ребенок все это учил и читал, нужно с ним заниматься. Как правило, наши башкиры в основном это рабочие люди. Люди, которые с утра и до вечера работают. Им нету времени заниматься с детьми. Да, надо стараться заниматься. Но все равно от того образования, которое дается в школе, ты его не передашь дома своему ребенку. Помимо этого, в школе на башкирском языке, на башкирской школе, где полностью все предметы изучаются на башкирском языке, там учат считать на башкирском языке. Там все слова, вот эти вот технические слова, все на башкирском языке. То есть люди начинают думать на башкирском. Когда человек думает на башкирском, вот я думаю на русском языке. Потому что я сформировался в русской среде. Я учился в русской школе. Люди, которые учились в башкирской школе, Эрганда мухит, на русском это среда, башкирская среда, да, мухит. Вот, когда вокруг тебя башкирская среда, ты только разговариваешь на башкирском языке, ты думать начинаешь на башкирском языке. Вот из такой среды выходят поэты башкирские, писатели, публицисты, экономические деятели и так далее, и так далее. Многие наши сегодняшние ученые, доктора, профессора наук, башкиры, они вышли из такой среды. Они выучили русский язык, но они прекрасно говорят на башкирском языке. Потому что тогда литература, физика, алгебра, геометрия, география, биология, даже английский язык, все это преподавалось на башкирском языке. Поэтому, когда говоришь ты, Ильдар Юмагулов, о том, что вот 90% нужно знать дома и лишь 10% в школе, это абсолютная неправда. Так мы башкирский язык никогда не спасем. И когда ты, Ильдар Юмагулов, говоришь о том, что вот я не хочу, чтобы Башкортостан стал независимым отдельным государством, я хочу жить в дружбе с наши башкиры жили там в Оренбургской области, в Свердловской, там-то там, в Пермской области, в Курганской, Челябинской, я хочу жить там с другими народами. Но, во-первых, мы же не берем Башкортостан, отделяем его и куда-то переносим его за 1000 километров. Но это же так не происходит. Башкортостан, независимый Башкортостан, это же не говорит о том, что мы отделяемся каким-то забором, колючей проволокой от всех, и вот живем в своем мане-мирке. Нет, конечно. Все то же самое вокруг остается. Точно так же можно будет путешествовать и в Челябинскую область ездить, и еще куда-то. Вот сегодня Европу взять, можно на машине переехать десятки границ разных государств. И тебя никто не тронет, не остановит. А если остановит, просто
посмотрят твои документы и отпустят обратно, потому что можно ездить свободно, нету таких вот шлагбаумов каких-то, либо там людей вооруженных с автоматами, этого ничего нету. Сегодняшний мир глобальный, и тут не нужно никаких заборов ставить. И также не будет никаких заборов с другими областями и регионами. Если же говорить о башкирах других регионов, но сколько башкир осталось в Челябинской области? Ты знаешь, Ильдар Юмагулов? Я тебе скажу, 5%. 5% всего башкир. Вся Челябинская область когда-то были башкирские земли. Чьи сегодня они? Но явно не башкир. Свердловская область, да? У них в музее написано, что коренной народ Свердловской области являются башкиры. Сколько там башкир сегодня? 1 с чем-то %. Это башкирские земли? Наверное, нет, я так думаю. Поэтому, конечно же, мы будем жить в мире со всеми другими областями, регионами или там новыми какими-то странами, которые образуются. Для этого нам нужен независимый Башкортостан, но Башкортостан, став независимым, он будет работать для себя и на себя. И когда Ильдар Юмагулов говорит о том, что вот Габасов говорит, что 1,5 миллиона там башкир, и такая маленькая страна не сможет выжить в этом мире. Он экономист, оказывается, он знает. Но я тебе приведу пример, что Башкортостан намного больше, в 15 раз больше, чем Бельгия. Больше, чем Австрия. Больше, чем Латвия, Эстония, Литва. Больше, чем Голландия несколько раз. Больше, чем Швейцария. Больше, чем Армения. Больше, чем Грузия. И больше там огромное количество стран, независимых стран, которые по территории своей меньше, чем Башкортостан. И живут, и прекрасно живут. Отлично живут. И у многих рейтинг благосостояния намного-намного выше, стоит в первых десятках. Ну, допустим, как Австрия взять. Или как Швейцария. Или как Голландия. О чем это говорит? Это говорит о том, что человек не понимает, что он говорит. Это же не говорит о том, что если Башкортостан станет независимым государством, то вот он, еще раз говорю, он огородится от всех, там поставит шлагбаумы, и никого не будет пускать, и никого не будет выпускать. Экономически не будет экономических барьеров. Бизнес, как он взаимодействовал с другими регионами, как была налажена инфраструктура, так все и будет продолжаться. Торговый оборот будет точно так же продолжаться, потому что многим людям нужны, скажем, те заводы и предприятия, которые расположены в Башкортостане, и они будут у нас заказывать что-то. Мы будем у кого-то что-то заказывать того, чего у нас нету. Так живет мир, нормальный мир, который не воюет ни с кем. Но зато у нас не будут отправлять наших башкир умирать за какие-то непонятные идеи в Украину, которые ты поддерживаешь, Ильдар Юмагулов. И когда ты говоришь, что ты не поддерживал, нет, ты поддерживал. И есть много видео, где ты говорил, где ты возмущался там тем, что беспилотники громят заводы по изготовлению БПЛА, и ты этим возмущался, там, как так, вот, наши солдаты, наши ребята там. Нет, Ильдар Юмагулов, ты поддерживаешь войну. И это, соответственно, ты сторонник убийства украинцев. Ты поддерживаешь разрушение страны независимой, разрушение ее городов, убийство ее мирных жителей, женщин, стариков, детей. Ты человек, который до сих пор любишь СССР и не признаешь независимость Казахстана, называя его, что Казахстан это вот Советский Союз до сих пор. Мне даже некоторые казахские ребята говорили, давай, может быть, мы его там обратимся в органы и депортируем. Я говорю, не надо. Человек, просто не осознает, что он говорит. И вообще у меня вопрос к тебе, Ильдар Юмагулов, по поводу твоей любви к Советскому Союзу. Ты говоришь, что тебе 48 лет. Мне 45 лет. Когда разрушился Советский Союз, мне было 11 лет. И, соответственно, если так посчитать математически, то тебе было 15 лет. Когда ты успел Советский Союз полюбить? 15 лет
человек, который только-только там еще школу даже не закончил, да, если учиться до 11 класса, который не начал зарабатывать, у которого не было своей семьи, чтобы там работать где-то там и обеспечивать ее, свою семью. Ты учился только в школе. Откуда ты мог полюбить так Советский Союз? Ты много чего не понимал и не знал. И то последние 3 года, если брать 4 года последнего Советского Союза существования, это были страшные времена. Талонов, очередей, пустых полок в магазинах. Я же все это помню. И ты тем более помнишь. Поэтому когда у тебя вообще сформировалась любовь к Советскому Союзу? А я тебе скажу, что ты любишь. Ты просто любишь свою молодость и свое... вот что в те годы ты был молодой, ты был сильный, ты был красивый, у тебя было много энергии, тебя любили девушки, наверное, да. Вот это ты помнишь, вот это ты с ностальгией вспоминаешь. А не то, как Советский Союз был огромным, сильной экономической державой. Она уже в конце 80-х годов не была никакой экономической сильной державой. Она жила на талонах. Она была в войне. 10 лет войны в Афганистане, куда погибали, где точно так же погибали наши солдаты. Да много чего. Она точно так же угнетала людей, которые говорили что-то не так. Советский Союз сделал много зла, особенно для башкир. И нужно знать историю. Человек, который знает историю, он никогда не скажет, что Советский Союз это было круто. Потому что он прекрасно знает все эти преступления, которые делал Советский Союз. И когда Ильдар Юмагулов мне говорит, вот там он поделил Мордву там на Эрзию и Мокшу, но это еще раз говорит о том, что человек не понимает, о чем говорит. Мордва это искусственно созданный народ русскими. Нету такого народа Мордва. Есть Эрзия и есть Мокша. И даже когда мордовский язык, вот вбей в Google мордовский язык, там не будет слова мордовский язык, там будет мордовские языки, куда входит язык Эрзи и куда входит язык Мокша. И это два языка, они даже не похожи друг с другом. Они, общаясь между собой, не понимают друг друга, как, допустим, башкиры и татары. Это башкиры и татары могут разговаривать свободно друг с другом без переводчиков, потому что на 98% наши языки схожи лингвистически. А у Эрзи и Мокши не так. А их специально называют мордвой, чтобы погубить их национальное самосознание. И не зная это, говорить о том, что вот я делю на Эрзию и Мокшу, ну, подойди к эрзианину, к настоящему, или к мокшанину, и скажи ему, что ты не эрзианин, ты мокш, а что ты мордва, ну, наверное, в морду быстро получишь. Вот. И когда Ильдар Юмагулов говорит, что вот я не хочу, что некоторые народы вымирают, и вот Ильдар Юмагулов, не хочет, чтобы вот мы были раздельны с этими народами. Ну, про бурятов начал говорить, про калмыков. Ну, ты спроси у бурят и у калмыков, хотят ли они с нами быть в одном государстве? Спроси у тех же эрзян, у макшан, у марийцев. Хотят ли они вместе с нами быть в одном государстве? Я сомневаюсь. Каждый хочет жить в своем отдельном государстве. И им не нужны башкиры. Якутам не нужны башкиры. У них свое государство есть. Своя экономика. Откуда выкачиваются огромные природные ресурсы. За счет золота, алмазов якутских строят мост в Крым, который захватили. А мост через реку Лена к Якутску, к столице Якутии, до сих пор не построен. Много-много лет прошло, как Якутию захватили русские, и до сих пор нету этого моста. Вот что такое Россия, вот что такое Советский Союз. Теперь по поводу Салавата Юлаева. Тоже очень большая такая тема, да, и когда... Там вообще очень смешно, Ильдар Юмагулов наговорил там таких вещей. Вот Габасов сказал, что Салават Юлаев воевал против империи, против царя. Как он мог воевать против царя, когда вот он поддержал Емельяна Пугачева, который назвался царем? Как он мог воевать против царя, если он был за царя? Ну, вообще, как бы, да,
идиотизм уровня там 88L. Во-первых, когда то есть Ильдар Юмагулов что хочет сказать? Он хочет сказать, что наши башкиры, которые поддержали восстание Емельяна Пугачева, это были глупые и необразованные люди. То есть вот что он хочет этим сказать. Заувалированного, да? Я сейчас расшифрую. То есть он говорит о том, что Салават Юлаев, когда перешел на сторону Емельяна Пугачева, а затем еще перешел его отец, да, Юлай Азналин, они поверили в то, что Емельян Пугачев был действительно настоящий царь, который даст им там вольности, как он обещал, вотчинное право вернет. И вот они пошли за него воевать. Но, во-первых, башкирские старшины, а Салават Юлаев был сыном старшины Юлая Азналина. Юлай Азналин это был старшина. Это как сегодня, ну как минимум глава. Глава, это самый минимум, да, который можно взять и назвать это главой какого-то района. Там Бурзянского, Хайбулинского, там, да, Буздякского, Иглинского и так далее. Вот. Это был глава района, это как минимум. Хотя у него прав было намного больше. Он принимал решения, судебные решения принимал там, да, ну и много чего он делал там, административно, собирал налоги и так далее. Так вот, это были образованные все люди. И когда говорить о том, что, а ты, вот знаешь, Ильдар Юмагулов, что Емельяна Пугачева поддержало около 90% башкирских старшин. Старшин башкирских властей, башкирских родов. 90 практически процентов башкирских старшин поддержало восстание Емельяна Пугачева. То есть ты хочешь сказать, что 90% наших башкирских старшин были неграмотные, необразованные люди, которые не понимали, что Емельян Пугачев это самозванец. Многие башкирские старшины очень часто ездили в Москву, Санкт-Петербург, другие крупные российские города. Они видели Петра Первого на различных каких-то мероприятиях, да, на различных каких-то аудиенциях, по решениям каких-либо вопросов приезжали. Пусть, может быть, не удостаивались личной аудиенции, но в общем зале все равно сидели. Где-то на каком-то крупном мероприятии все равно были и видели лицо Петра Третьего, настоящего царя. Ты хочешь сказать, что начальник штаба Емельяна Пугачева, Кинзя Арасланов, это был неграмотный человек, что ли? Именно он писал воззвание к тюркским народам, поднимая их на борьбу. Ты хочешь сказать, что Базаргул Юнаев, депутат уложенной комиссии, который непосредственно очень часто бывал в Санкт-Петербурге, не знал в лицо Петра Третьего, что ли, царя? Или Каскын Самаров, или Каранай Муратов, тот же самый Юлай Азналин. Все они знали, они были в войнах, участвовали очень часто и видели настоящее лицо императора. И поэтому говорить о том, что они поверили, да, что вот воскрес там, да, Петр Третий и решил воевать против, скинуть Катьку, самозванку. Но это говорить о том, что, значит, наши башкиры были глупыми. Наши башкиры прекрасно понимали, что Емельян Пугачев это самозванец. Они все понимали прекрасно. И они явно не хотели никакой России. Они воевали за свою независимость, только воспользовавшись моментом. Воспользовавшись вот этой большой смутой, увидели в этом большую возможность после многочисленных восстаний. Это было восстание Емельяна Пугачева, вот эта крестьянская война, да, русско-крестьянская война, где башкиры приняли большое участие. Это было, наверное, последнее такое крупное восстание, где башкиры рискнули и попытались выйти из состава этой России. Ну, к сожалению, проиграли. Но они именно воевали за свою независимость, за свою свободу. И даже когда я написал пост в 2018 году про Салавата Юлаева, и только сказал то, что там Салават Юлаев поддержал Емельяна Пугачева, меня Айрат Дильмухаметов раскритиковал, помню тогда, очень сильно. Я представляю, что наговорил бы Айрат Дильмухаметов, что бы сказал Айрат Дильмухаметов, услышав вот эти вот слова
Ильдара Юмагулова. Ну, смешно, конечно же. Поэтому, Ильдар Юмагулов, еще раз говорю, почитай, пожалуйста, настоящую литературу. Кстати, можешь прочитать мою книжку «Записки башкирского националиста Кукбуре». Там я описываю вот это все, как шли наши восстания, за что башкиры наши воевали, какой ход восстания, какие причины были у восстаний различных. И когда говорит, что мы башкиры, мы миролюбивый народ, мы не... Миролюбивый народ, он не поднимает восстание. Вот удмурты, допустим, это миролюбивый народ. Достаточно миролюбивый, и у него в истории не так много. Есть, конечно же, есть. Когда надо, они встают на свою защиту. Но у него не так много участия в каких-либо войнах, восстаниях и так далее, и так далее. У башкира огромное количество. Набери в поисковике, наберете башкирские восстания, там выйдет целый список. Так вот, удмурты, был такой знаменитый ученый, Разин, да, который себя сжег, произвел акт самосожжения, протестуя против того, что его удмуртский язык погибает в этой империи, что его никто не учит, в школах не преподают, а тот один или 2 часа в неделю – это не спасение. Это был его протест. Вот так он протестовал против уничтожения его языка, против лингвоцида, который идет в России. Башкиры не стали себя сжигать. Башкиры вышли на большой митинг, который нам не согласовали. Организация Башкор тогда провела этот митинг. Мы получили за это штрафы. И Фаиль Алсынов, и я получил за этот штраф. Но мы вышли на этот митинг. И вместе с нами вышло более 3000 человек. Вот так башкиры протестовали. И после митинга, когда хотели Фаиля Алсынова задержать, не дали его задержать, отбили его от полиции. Вот это характер башкирский, миролюбивый, как ты говоришь. Нет. Башкиры, когда надо, они миролюбивы. Когда нужно себя отстаивать, они далеко не миролюбивые. И они готовы давать отпор. Поэтому, когда ты, Ильдар Юмагулов, говоришь, вот, у меня есть план. У меня есть план, это бороться с олигархами, чтобы наш многонациональный народ жил хорошо. А в чем состоит вот этот план, наш многонациональный народ? Я хочу, чтобы наш многонациональный народ жил хорошо. Вот это план. Как он реализуется? Что нужно делать? Расскажи, пожалуйста. Очень интересно послушать. Вот у меня есть план. Мы с командой написали проект будущего независимого Башкортостана. Я написал, что нам делать в час X или во время большой смуты, когда наступит. Она приближается, вот на глазах все у нас происходит, да, и сегодня, когда украинцы захватывают Курскую область, прекрасно видно, как себя ведет русский народ. Допустим, когда российские войска вторгались в Украину, украинцы выходили протестовать. Мы помним это видео, облетали, как в Херсоне, люди выходили с флагами украинскими, говорили «вон отсюда». Мы видели, как людям раздавали автоматы в Киеве. Вот это сопротивление. Я не вижу этого среди русских сегодня в Курской области. Никто не протестует против вхождения, никаких митингов нету. Никакие автоматы путинские вооруженные силы не раздают людям в Курской области, чтобы они защищали, или там Белгородской. И когда Ильдар Юмагулов говорит, надо бороться с олигархами, но с какими олигархами бороться? С теми, кто рядом с Путиным находится. Ну, Ротенберги, допустим, олигархи, там Олег Перов, Потанин, там Миллер, Сечин. Все это друзья Путина. С ними, что ли, собрался бороться? У них же в руках старые олигархи 90-х годов, вот эти ельцинские олигархи, они давно уже смещены практически. У них давно уже отняты активы. И перешли они к новым олигархам, путинским друзьям. То есть бороться с олигархами Путина, это значит бороться с Путиным самим. Но у нас Ильдар Юмагулов же не борется с Путиным. Он
верит Путина, верит, что Путин это великий вождь, который ведет нашу страну в светлое будущее. Хотя и говорит, конечно, что сегодня хреновые времена. А вот кто довел до этих хреновых времен, не говорит. Упорно, как партизан, молчит Ильдар Юмагулов. Ну, надо же вещи называть своими именами. Хабирова кто поставил? Путин. Кто его на второй срок продолжил дальше опять? После тех событий, которые произошли за 5 лет, и Куштау, и те баймакские события, и те сходы, которые проводил ты, Ильдар Юмагулов. Кто после этого назначает его? Опять Путин назначает. Ёлки-палки, что ты будешь делать, да? Все-таки, это значит, в чем дело-то? В ком дело? Не значит, не в одном Хабирове. А значит, наверное, в том, кто его ставит. И когда ты говоришь, Ильдар Юмагулов, что вот прокуратура отменяет то, что мы там, Бастрыкин, вот красавчик, наш великий там Бастрыкин помогает нам, делает предписания какие-то делает, там уголовные дела заводит, но прокуратура их отменяет. Так прокуратура не подчиняется Хабирову. Прокуратура подчиняется непосредственно Москве. Все надзорные органы, карательные органы в Республике Башкортостан, ФСБ, МВД, прокуратура, Следственный комитет, все они не подчиняются Хабирову. Все они подчиняются напрямую Москве. Поэтому все, что здесь происходит, все это происходит непосредственно с благословением, а возможно и с участием московских людей в Кремле, которые сидят. Так что и Путин обо всем знает. И знал он о том, что происходит на Куштау. Конечно же, знал. И то, что происходило потом в Баймаке, уже 17 числа, он уже тоже знал. После 15 числа, когда ты залез там на сугроб и начал кричать о прямом правлении. Вот до этого, может быть, Путин и не знал. А вот после вот этого, после 15 числа, после 15 января он уже узнал. И уже начал действовать. И после этого поэтому начали разгонять народ силой и сажать людей. А все пытаются взвалить на кого? На Запад. Что это они все подговорили. И на меня в том числе. Поэтому это не план Ильдара Юмагулова по поводу благосостояния многонационального народа. Ты расскажи, как это добиться благосостояния, что нужно сделать непосредственно. Что нужно сделать? Олигархов прищемить? Ну, получается, ты прищемишь самого Путина. Потому что здесь, ну, все у друзей все у друзей Путина, у этих олигархов в Республике Башкортостан, все им принадлежит. Если брать УМПО, он принадлежит Сердюкову, бывшему министру обороны. Если брать Газпром нефтехим, Салават нефтеоргсинтез, принадлежит Миллеру, тоже друг Путина. Если брать Башнефть нашу, со всеми ее заводами нефтеперерабатывающими, тоже другу Путина, Сечину принадлежит. Если брать УГМК, тоже друг Путина, Алишер Усманов. А генеральный директор у него Казицын, который обещал 200 миллионов сибайцам за тот карьер задымленный, но и не заплатил. И что ты сделаешь, Ильдар Юмагулов? Ничего не сделаешь. Сглотнешь и будешь опять говорить по интернету. Скоро и интернет отрубит в России, YouTube. И все, и как ты будешь доносить свои мысли? И опять будешь виноватым делать кого? Хабирова, наверное, одного только. И меня обвинять, что я работаю на Хабирова. Если я мочу помимо Хабирова еще и Путина, это не говорит о том, что я работаю на Хабирова. Я мочу как и Хабирова, так и Путина. И именно Хабиров совместно с чекистами посадил моего брата. 5,5 лет дали. Только за мою политическую деятельность. И когда у тебя брали в заложники, как ты говорил, жену, сына, я об этом писал, возмущался этим.
Ну, еще, наверное, в конце еще в историю вернемся, и когда вот он говорит о том, что вот я там что-то там матерился на видео и говорил там а, нехорошее слово, он же не сказал об этом, что это за видео. Это видео про американцев. Когда я назвал тех наших башкир, которые, зная о том, что американцы, американская организация АРА и Уолтер Белт, такой руководитель этой организации, спасли наш башкирский народ от голодной смерти, именно об этих башкирах сегодняшних, которые, зная об этом, говорят о том, что вот американцы там нас хотят поработить, это НАТО, это вот пиндосы, это они во всем виноваты, наш Путин красавчик. Вот их я назвал тварями неблагодарными. Потому что только неблагодарные твари могут говорить так о народе, который ничего башкирам плохого не сделал. Это не Байден с Обамой у нас тут дороги в Башкортостане все разрушили. Это не они сделали так, что у нас зарплаты не растут, что у нас пенсии маленькие, что у нас разворовывают наши природные ресурсы, что у нас зимой постоянно рвутся теплосистемы вот эти, да? Да разве они виноваты? Еще раз говорю, американцы в 1921-22 годах спасли башкирский народ. И Муса Муртазин, которого расстреляли советские власти впоследствии, репрессировали его как буржуазного националиста. Именно Муса Муртазин тогда возглавлял Республику Башкортостан, был главой ЦИК БАССР. Он сказал о том, что каждый выживший башкир должен быть выжил благодаря американской помощи. И именно Уолтеру Бейлу, он единственный человек, которого башкиры пригласили на выборы муфтия. До этого ни одного, ни мусульманина они не приглашали. Именно Уолтер Белл стал почетным гражданином города Уфы в знак благодарности за то, что он сделал, за то, что он спас нас от голодной смерти. Всего лишь за несколько лет, за 2 года, он открыл его организация открыла 1000 столовых, где бесплатно питались башкиры, башкирские дети особенно, бесплатно. Получали медицинское обслуживание. Именно они спасли нас. И вот сегодня каждый потомок тех башкир, которых спасли американцы, должен, если по идее, он должен быть благодарен, да, американцам за их помощь, за то, что они спасли наш народ. Мы могли сегодня быть, может быть, максимум 100 тысяч человек, если бы тогда никто бы на помощь к нам не пришел. А кто организовал этот голод? Почему башкиры голодали? Любимая советская власть Ильдара Юмагулова. Именно они выгребли все с амбаров башкир, занимаясь так называемой продразверсткой. Когда изымалась вся еда, все зерно, мука, мясо, яйца, живность любая, все забиралось, все отнималось у башкир. Вот. Это дело советская власть. И не зная этого, говорить, что это неправда, значит плевать в душу тем нашим предкам башкирам, которые тогда погибли от голодной смерти. Заканчивая, хочу сказать, что вот когда Ильдар Юмагулов приводит поговорку, такую русскую поговорку, в пример, говоря о том, что одна паршивая овца может испортить все стадо, он говорит это обо мне и о башкирах. То есть меня называя паршивой овцой, говорит о том, что вот башкиры все остальное стадо. Башкиры никогда не были овцами. Башкиры всегда были волками. И название нашего народа переводится как главный волк, башкорт.
Поэтому, Ильдар Юмагулов, я не знаю насчет тебя, не знаю насчет твоих сторонников, считаете ли вы себя овцами или нет. Я себя не считаю овцой. Я себя считаю потомком волков, башкорт. И когда ты говоришь о том, что БНД это вот 4 человека всего, называя, да, нас, и что мы ничего из себя не представляем. Нет. БНД это тот башкир, который любит свою родину, который мечтает о том, чтобы мы жили независимо, чтобы у нас было вотчинное право, о котором ты говоришь. Вотчинное право – это распоряжаться своими землями самим, так как хотят сами башкиры. И чтобы никто нам не указывал ни с Нижнего Новгорода, ни с Москвы, ни с Санкт-Петербурга, ни откуда-либо другого города, русского города, что нам здесь делать, на каком языке учиться, какой язык выбирать или не выбирать, какие природные ресурсы у нас разрабатывать или не разрабатывать, сколько доходов мы должны отдавать в Москву, а сколько не должны. Это мы сами должны решать. И вообще все доходы Республики Башкортостан принадлежат народу Республики Башкортостан, не Москве. И учиться мы должны полностью на башкирском языке. И в Республике Башкортостан должен быть один государственный язык, это башкирский язык. И на первое время русский язык должен быть языком межнационального общения. Все. И институты все должны быть у нас на башкирском языке. Если ты будешь спорить со мной и говорить о том, что это невозможно, где будут выпускники этих институтов дальше работать, здесь же в республике и будут работать. Здесь же. Как работают эстонцы у себя в Эстонии, как работают литовцы у себя в Литве, как работают в Грузии у себя грузины. У них институты все на их родном языках, на их языках, на грузинском, на литовском, на эстонском, на латышском, на армянском. И они выпускают медиков, инженеров, строителей на своих родных языках, экономистов, историков, политиков и так далее, и так далее. Всем работа найдется в Республике Башкортостан. А если человек захочет уехать в другую страну куда-то, для этого нужен английский язык сегодня. Пожалуйста, английский язык у нас тоже будет изучаться в обязательном порядке. Поэтому говорить о том, что выпускники, что нам не нужны такие институты чисто на башкирском языке, и их выпускники не найдут работу, но это глупость. У нас огромное количество больниц, где нужны медики. И когда медик будет говорить чисто на башкирском языке и объяснять болезнь на башкирском языке, да, рецепты пишутся на латинском, конечно же, но объяснить болезнь можно на башкирском языке. И инженеры будут... Ты же, Ильдар Юмагулов, инженер. Вот, технические карты, технические схемы, планы будешь читать на башкирском языке, где будут все технические слова написаны на башкирском языке. Все термины будут на башкирском языке. Как это сегодня, допустим, в Литве, где я живу. Юристы, когда будут защищать на судах, и судья будет на башкирском языке, и адвокат будет на башкирском языке, и прокурор будет на башкирском языке говорить. И полиция вся будет на башкирском языке говорить. И те люди, которые живут здесь, в Республике Башкортостан, будут учить башкирский язык. Как это сегодня учат русские в Литве, русские в Казахстане учат. Ильдар Юмагулов, ты, наверное, знаешь об этом. Русские в Эстонии. И вообще другие народы, которые проживают. Все народы, которые проживают в Литве, все они учат литовский язык. Даже учась в русской школе, а здесь есть русские школы, есть белорусские школы, есть польские школы. Но все они учат литовский язык как обязательный язык по много часов в неделю. Потому что экзамены все сдаются на литовском языке. Вот и все. И башкирское национальное движение, Ильдар Юмагулов, было, есть и будет. И никто не сможет сделать так, чтобы его не было. Потому что пока наш башкирский народ находится в колониальной зависимости, пока наш Башкортостан является колонией Москвы, башкирское национальное движение
боролась и будет бороться за свободу, за независимость Башкортостана. Перестань спорить, перестань оскорблять других людей, перестань нести чушь о том, как башкиры вместе с Александром Невским воевали против шведов на Чудском озере. Перестань нести вот такую ересь у себя брать из головы и выкидывать его в интернет, и чтобы доверчивые наши башкиры верили тому, что ты говоришь. Учи историю, читай больше книг, понимай политику, смотри, не только Путина слушай, не только Государственную Думу, выступления вот этих депутатов, но и оппозиционные СМИ читай. Оппозиционных политиков читай, смотри. Смотри, что происходит в мире, анализируй это и пойми, откуда все проблемы у Башкортостана и у башкирского народа. Хаубалыгат, хурматле милләттәштәр, это тебе не в упрек, Ильдар Юмагулов, это тебе просто как совет я тебе даю. Хаубалыгат.